слава Тебе, Царю Небесный, утешителю души истины, и живетесый, и вся исполняй сокровище благих, и жизни подателю, приведи и вселись овны, и очистины от всякие скверни, и спаси блаже души наша. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердия и щедрот, Его же милость безмерна и человеколюбие неисследимая пучина, ко Твоему величеству припадающе, со страхом и трепетом для хороби недостойнее, благодарение Твоему благоутробию о Твоих благодеяниях, Твоим духом, воедине в существе, и благая глаголоти, и воспевати сподобиши. Слава Тебе, Богу, благодателю нашему, во веки веков. Аминь. Благословляется и освящается мемориал сей, окропление воды сия священные, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется и освящается мемориал сей, окропление воды сия священные, благодатью Святаго Духа, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется, освящается мемориал сей, окропление воды сия священное, благодатью Святаго Духа, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Помилуй нас, Боже, помилиться милости Твоей. Молитесь, услыши, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся о покаянии душ усопших, храму Божию, вождей и воинов, на полях брани, живот свой положивший за веру Отечества. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всю братью и за вся христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Военно-воздушных войск десантных и с праздником покровителя этих войск, пророка Божия Илии. Храни всех Господь.